Меня зовут Мэри. Мне 9 лет. Сегодня я попросила девушку купить мне Машка. Ну, есть, подожди. Вот. И, уговорила его. Он не купил Машика. Мне попалась Руди, только я еще ее не открывала. Сейчас открою. Вот. И еще тут есть такая вот карточка. У нее самый лучший друг Сид. Вот он. А это самородный. Это вот с обратной стороны карточка. Там еще у нее есть мечта какая-то. Забыла какая. Вот. Эта карточка. С другой стороны тут написано про Руди. Вот. А это вот сама Руди. Еще там есть сердечко, подвеска. Только вот где сейчас она, не знаю. Потерялась куда-то. Она у нее, кажется, розовая такая. Ну, розоватая такая. Вот. Ну, пока.